Обезьяна и ее веселые трюки. В лесу, где шумят деревья и поют птицы, живет необычная обезьяна. Она обожает развлекать всех своими трюками. Каждый день обезьяна находит новые способы удивить лесных жителей. Она кувыркается, прыгает с ветки на ветку, искрящая энергией. Неожиданно обезьяна начинает подражать другим животным. Имитируя медведя, она становится на задние лапы, вызывая восторг и смех. Затем, найдя старый барабан, обезьяна начинает играть на нем, используя палки. Ритм захватывает всех, кто слушает. Один из трюков – обезьяна притворяется волшебником. Собрав всех вокруг, она делает фокусы, заставляя исчезать мелкие предметы. Вдруг обезьяна замечает свое отражение в воде и начинает копировать свои же движения, словно в зеркале. Сцена невероятно забавная. Каждый вечер, когда солнце садится, обезьяна заканчивает свои выступления. Весь лес аплодирует, благодаря за невероятное зрелище и веселье.